Смотри, касательно Орешника, у меня был эфир, мы, ну, по сути, предсказали Орешник за еще две недели до того, как он полетел. Там четко показывало, что в начале декабря будет какой-то какой обстрел, что-то новое, mm -hmm. что мы обосремся. Я такая, так, что это? Я говорю, не знаю, что за, почему так падает. Но там падал шут, карта шута. То mm -hmm. есть, э, смотри, в конце ноября они стрельнули этим Орешником. Но ну, там падало, типа, начало декабря. Как раз он к 30 числу там заявил, что он будет снова бить им. Ну, понятно. Но карта шута — это нулевой аркан, то есть это пустое все. Я, в принципе, понимаю, зачем он это делает, для того, чтобы сейчас... Я просто просматривала уже это, для того, чтобы склонить к переговорам. Я специально разложила, говорю, для чего он это делает. Два раза раскладывала в разных прогнозах. Там четко падает, что он это делает для эмоций, тускубков. И девятка мечей, чтобы вызвать страх. Да, опять-таки говорю, давление на кого идет? Ну, люди-то понятно, но там император, там господин Зеленский падает. То есть я так понимаю, что он таким образом сейчас пытается, знаешь, типа людей запугать и Зеленского запугать для того, чтобы Зеленский повлиял на мир. То есть карта мира, ну, тут, тут, тут прямое значение у нее. Он хочет еще и на мир повлиять, да, на Запад и так далее. Он это сделать сам не может, поэтому он через Зеленского пытается на них и на Зеленского и на народ и на мир через Зеленского, то есть у него вот так вот оно идет. Но касательно ударов, я думаю, что они еще будут. Я думаю, все-таки там под угрозой больше падал Восток. Это Днепропетровская, снова такие. Это Запорожская. Вот. Ну, так то так. Угу. Ну тобто, це, слухай, це більше залякування якісь, чи за це, це, цими залякуваннями будуть реальні дії. Тому що буквально сьогодні Путін багато було інформації, точніше, те, що вона не перевірена в інфопросторі, що Путін має найближчим часом зробити якусь заяву, і ось буквально там наступної ночі знову буде якийсь новий масштабний удар по центрам прийняття рішень. Ну, ти смотри, що Помимо Орешника у нас баллистика еще есть, у нас дроны еще есть и так далее. Да, он должен там с выступлением типа выходить. Я тоже смотрела, что там может быть, там падает, типа он будет обращаться к народу, а -ля. Но опять-таки это все манипуляция психологическая для того, чтобы посмотреть, типа какой Зеленский, он на переговоры не идет, а мы же Орешником бьем. То есть тут опять-таки да, двояко, и на Зеленского надавить, и на народ надавить, и опять-таки через Зеленского на мир. То есть тут понятно все и так, он будет про наступательные операции говорить, он будет опять орешником своим махать в заявлении потом. Но там, кстати, знаешь, она в конце падала. Я удивилась, просто думаю, что это. Там падала типа солнце и двойка кубков. А солнце это карта дружбы. Если солнце с луной падает, я уже понимаю, что орешник или ядерку может показывать, да? То есть, понятно. Там солнце с двойкой кубков. То есть, типа, аля, я делаю вам жест доброй воли. Вы посмотрите, вот откройте свои глаза, Типа, вы не видите реальных врагов. Он, то есть он специально, они сейчас россияне специально будут склонять для того, чтобы посрать друг с другом всех. И четко чё, на власть там показывает. Там все крутится вокруг того, что он пытается давить на людей, то, чтобы они обратили внимание вот на власть. Ну, это психологические всю давки. Короче, при новым Ти типу, почала про перемовини можливо так. дивилася, чи можемо подивитися, чи чекати нам найближчим часом перемовин, тому що теж багато інформації. Одні кажуть, що там вже чи не весною, зимою у нас буде якесь типу умовне перемиря, якийсь початок домовленостей. Інші кажуть, що це все неправда, і війна буде затяжною ще. Ну, это лучше смотреть, конечно, в почалі года, уже сам з першого числа. Поняла, када вже міняється ну, 25 два буде. Ну подивимося, давай, щас чи реальні переговори Ближайшее время. Ну, я сомневаюсь, пятерка Пентакли, пока я не вижу ничего такого. Но они должны быть. И рано или поздно они будут все равно. Я сегодня, в принципе, смотрела про переговоры, и там король Пентакли падает. То есть я понимаю, что господин Зеленский, он все-таки будет готов поехать. Там дело в Пупкине. Вот в ком дело. Угу. Он будет выпендриваться, и с его стороны там тройка кубков, то есть это делегация, скорее всего. Это не он. Он боится, но он срется под себя, если он угрозы свои кидает с Казахстана даже, а не с Москвы, понимаешь? То есть я не понимаю просто, ну, опять-таки, касательно рисунок, орешника. Которая... Да, да орешник. Касательно орешника. Я просто 350 раз уже смотрела все. Мне что первый раз падало, что последние разы одна и та же карта. Пятерка Пентаклей. Пятерка Пентаклей — это карта бедности. То есть и восьмерка мечей. Какая-то у них проблема с этим орешником есть. То ли его убали, обманули, разворовали там все, да. Он думает, что у него там прям... А у него там, ну, такое. Фисташка. Короче, і так, да, тут несколько варіантів. Ну, показує, типу я просто не ядерщик, мені тяжело, як розуміла, це все. Тобто я те, то, що там вижу, то как бы воно збувається, але я не вижу, я не розумію, що не ядерщик. Ну, це з начинка там щось. Тобто я так розумію, що все-таки видимо не несет оно ядерний заряд. Вот. Хотіла запитати, тому що з приводу ядер... ядерки теж багато зараз розмов ведеться. І... Путін зрозуміло там неодноразово погрожував і медведі і вся ця когорта короче, росіян, називаємо їх так. Чи реальна є загроза ядерної, ядерної, застосування ядерної зброї? Ну, смотри, просто карти як сприймають інформацію. Они тоді ще показували, коли я смотрела, перед ще не знали, що рештник падал падала штанове і падає ядерка. Така так я не поняла, блядь, що це таке. Почему он так показывает? Потому что это ракета, которая может в себе местить ядерный заряд. То есть карты воспринимают так, понял информацию. Понятно, что они показывали, что ядерка полетит, она полетит. Ну да, но тарешник это ядерная, ну по сути да. Такого ядерного, что будет прям бабах, типа и все умрут в один день, такого не будет. Но я не чувствую это. Если бы я просто понимаешь, я как один из самых чувствительных вообще практиков, наверное, в Украине, я типа у меня бы уже О, такое состояние было, но такого нет. Кстати, сегодня магнитная буря очень сильная, у меня мигрень. Ну, это не к, не к орешнику относится, это просто к магнитной буре. Так что, кто меня зависим, я думаю, что они в комментариях поддержат меня в этом. Вот. Но я не чувствую того, что все умрут в один день, блин. Ну, дивись, ядерное зброя, это же не совсем про то, что все умрут в один день. Ну, хотя много кто так сприймает. может быть э, тактичный удар, это может быть какая-то певна зона уражения. И а зачем не ему могу... зона уражения сейчас, вот, допустим, тот же Киев, если ему нужно давить психологически на Киев? Зачем убить всех в один день, чтобы, типа, на кого он давить будет? То есть это уже неинтересно будет. Я говорю, просто если бы я, допустим, как маньяк бы думала, вот, допустим, я Путин, например, да, мне было бы интересно наблюдать бы, держа в страхе, виляя своим этим орешником, понимаешь, не нажимая кнопку, а не нажать, типа, чтобы все, ну, что, еще теперь окей, с кем я играть буду? Ну, то есть, да, если логику включить сейчас здесь. Хорошо, будет ли вообще... Хотя, знаешь, вот я смотрела Донецкую область, типа там падала, что может быть ядерка. Но, возможно, я уже сейчас так себе думаю, может, какие-то испытания в Донецкой области будут проходить, да? Потому что странно карты показывают. Есть ли вероятность того, что прям ядерка полетит? Ну, прям я не, не орешник, да, а вот именно ядерка. Тактическое ядерное оружие применено будет по Украине вот в ближайшее время. Но они все равно хотят, видишь, с спинтакли, типа, это опять-таки центр принятия решений. То есть вот они, но здесь десятка мечей падает. Десятка мечей это не совсем про ядерку. Это просто про обстрел. Давай так скажем. Да, и карта мага. Да, у них есть за цель, но это хорошо. Десятка мечей откроет Это ядерка или это просто ракеты? Опять, видишь, типа девятка мечей вот это вот падает, и солнце. Вот Запугивание, понял, ядерка, страхе держать. Опять-таки, кто у нас здесь? Император это Зеленский. То, что я говорила, Зеленский всегда императором падает. То есть они специально это все целенаправленно, право, Так, хорошо, так все-таки по одной карте мне это орешник или это Ну ядерка, типа, или это просто обычные ракеты? Тут больше про ракеты. Больше про ракети. Опять три на ядерку падає, Смотри, що кілька пентаклі, це карта бідності, то що я говорила. У них що то не виходить там? Ліно не проверь. А вот на ракеты тут суд, да. По ракетам. Да. Mm -hmm. Хорошо. Давай з тобою, э, чи можеш ти подивитися? Точніше, що у нас буде з ракетними обстрілами до нового року, В місяць залишився. Э, смотри, я тебе так скажу. Це ну, просто довго да, Надо... Я смотрю как обстрелы с первого числа нового месяца, то есть я не смотрю, поняла в конце, ну, неправильно показывалось, я уже выкупила. Но я могу сказать одно, то что я вчера, когда снимала свой проект на YouTube, и мы смотрели как раз-таки вот в рядовом квартале об обстрелы, и там четко, вып... то есть я четко знаю, что будет какая-то ситуация связана с детским праздником. Детский... Я не знала, что Святого Николая принесли на 6 число, я думала, что он 18-го. А там шестерка Кубкова, это карта детства. То есть я понимаю, что связано будет с детским праздником. То есть либо это святого Николая, либо перед. То есть как они любят? Либо на, либо перед, либо после. Там буквально вот три дня, да, вот этих вот. Вот там вот обстрелы должны быть сильные. Да, самое. Що, еще... Ой, не знаю, не смотрела, честно не смотрела. Но мы, мы по Киеву спрашивали, поняла, про Киев спрашивали. Не смотрела по областям, мне было неинтересно. Я просто хотела посмотреть, вот планируют ли они. Это надо да, ближе уже, это вот когда начнется декабрь, вот декабрь, 1 декабря надо смотреть, потому что месяц не поменялся, еще два дня вот до конца. Дайте 30 число пережить. <lace facilities> С неопределением. Ну да, до речи, сегодня было информации, что это уже будет, властность, мы сегодня записываем 29, завтра 30, я думаю, что видео как раз выйдет 30 числа. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ну смотри, если орешник не полетит, хорошо, если полетит, то мы об этом не узнаем уже, в принципе, поэтому... Ну no, таке so... no, uh, no, okay. uh, дивись, uh, британська розвідка сьогодні yeah. написала, що ось uh, Росія запустила орішніка, ну по Дніпру аби не yeah. дати повідомлення Заходу, щоб вони дозволили нам здійснювати ось далекобійні удари в Глипроті. Хоча багато вже говорили про те, що нам нібито деякі країни вже дають дозвіл, і по Брянському ударили. Uh, будем мы мы ось вот так и не далее, самое по о, по рашці? Я просто вопрос, типа, а как они по Непрудали, если, а что по Непруд области, да, ударили? Кто куда прилетело, что, кто это? Я не понимаю просто, что они там, кто видел, что вообще не ясно ничего. Я сегодня специально по эфиром с тобой перечитывала разные статьи, дуже какая-то разная информация. Так и люди все... не пишут ничего, люди из Днепра ничего не пишут, типа, ну там какие-то звуки слышали, но что-то такое вообще. Ну, дуже дивна історія. Дуже дивна. Але давай повернемося, чи будемо ми бити теж далекобійними ракетами в Росії? Так, да, 100% башня вот падає. Ми до Нового року доживемо, покажіть нам. Ні, карти показують, що шутиш, типо, шут, падає, коротше, вообще типа. Ну, так, да, десятка пентаклів, добре, доживемо, чого ні. Угу. Ну, такое, знаете, да, вот девятка кубков, торжество, да, да, Нового, ну, да. Ну, такие вопросы уже, извините, какое время, такие вопросы. А что у нас будет ситуация на фронте? Ты, может, не там? Читаешь там? Ну, а, там, на самом деле, типа, с декабря это все смотреть, просто уже конец ноября, поняла, там в декабре, опять-таки, у них э, все равно вот эта идея фикс осталась по, э, по югу, наступление. Mm -hmm. Это идея фикс. Ничего не меняется по запоро. Я думаю, что он будет все-таки в, в Звернене в своем приплетет еще то, что он будет наступать на юге страны. Он это приплетет. Он должен приплести это. Там падало, понял, ну, показывала, там юг показывала по его словам. Mm -hmm. Не знаю. И колесница, типа, движение. В декабре должны. И, кстати, в декабре они еще будут бить по воду Прям так хорошо, плотненько. Угу, На півдні ти кажеш, тобто якісь, якісь буде, будуть будуть просуватися на півдні більше. Ну, це треба опять-таки дивитися вже з початку про просування. Тобто поход буде, ну касається просто там уже просування є. Ну ми їм поносу нормально даємо в Запорізької області. Донецька там ужасна ситуація, а от в Запорізькій там. Пацаны держатся наши нормально. Вот э, писали також нещодавно, что навколо навколо коло Запорожья фортификационные споруды, ну, тобто, они его защищают Запорожье, потому что россияне активно зараз намагаются э, наступать. Ты про это говоришь, ну, про все пишут, не возьмут Запорожье. Я пока, нет, пока вообще не идет никакая речь про то, что Запорожье возьмут. Там надо, чтобы Запорожье взять, сначала Запорожскую область пройти. Там по носу получают нормально, но там движение идет все равно у них. Как бы это ни скрывалось, как бы это, все знают, что там движение идет. сколько просто моїх людей пишет. Ми это предсказали еще до того, как оно пошло. Ну, то тобто есть я знаю, что оно йдет там. Просто новости стараюсь немножко ограничивать информацию, я понимаю, зачем это делается, з какой-то стороны, правильно. Навіть. Но От... в Донецкой области у нас намного хуже ситуация, в Луганская, чем в Запорожской. Все-таки по носу і дайом. система України знову у нас почалося. У нас оплях весила, система у нас. Знову почалися От вчора, принаймні у мене в Києві півдня і до першої години ночі взагалі не було світла, хоча до цього вже давно не було такого, що прям так, так надовго відключали і кажуть, що далі будуть продовжувати ці стабілі... стабілізаційні відключення світла. Хоча буквально тиждень тому ще півтора я читала від енергетиків, що у нас все стабільно, у нас все окей, і так буде далі продовжуватися там у зиму. Якої буде ця зима? Я как человек, у которого есть знакомые энергетики, даже без карт тебе скажу, не нужно быть ведьмой. Они говорят, что на соплях все висит. Поэтому не знаю, кто что пишет. Отключение будет 100%, будет херовое отключение. Уже, видишь, они начнут даже с сможешь... Ну, хорошо, да, посмотрим, но это... Отключение света будут зимой. Ну, да, повешенный провод. Ну, сразу повешенный провод. Да, ограничение. Десятками... А ніщо б вистріляти, туди во десятка м'ячів і паштинтаклі, в руйнуванні, щоб будутець. Ну, звичайно, карта мага, вона про стратегію вже, а не вже ждуть сейчас, понял, когда немножко похолодание, пойдёт больше, когда морознец пойдёт. Угу. Mm -hmm. Карта Але, мага ну, випадає. Відключення, відключення, щоб... відключення, відключенням ризик, тому що а, буває там у нас відключення там 2 години, 3 години, і це окей. Буває відключення по півдня той день, я пригадую, що минуло зиму. Час сильно теж не Ну, четверка мечей, да. Такие нехеровые ограничения. Будут, будут. Mm -hmm. Это четверка мечей, смотри, это такой. Это когда человек в больнице лежит, четверка мечей часто может падать. А человек в больнице лежит как? Ну, какой-то период времени. То есть это не то, что там час полежал, ушел, да, то есть на ну, неделю точно лежит. Да, если какая-то болячка, например. Прокапать, пока пока то, пока, пока все здесь то же самое. Длительное отключение. Тобто готуватися нам новый путь. Да. Да. Хотя, видишь, опять-таки, тут мир падає. Це девятка Пентаклей. Я думаю, що ми все-таки э, тоже давно еще об этом говорила я. Э, Нічого нового, как бы, тут мир падає, це дев'ятка Пентаклей. Це говорит о том, що ми должны как-то поджать немножко попросить у помощников наших, найголовніших главных. Вот, чтобы они нам как-то какую-то автономную систему придумали. Уже пора давно было, за три года войны, я думаю, как-то договориться об этом. Потому что автономная система, есть выпады в ситуации. Я специально спрашивала о энергетике, специально спрашивала. Они сказали, что да, есть варианты автономно, есть варианты, но это надо договариваться с партнерами. То вот если нам помогут они, вот в принципе, вот она будет mm -hmm. туда. Так, давайте трошки з тобою поговоримо про Трампа, це теж така тема а, номер 1 вже в останній час. Десь я а, нещодавно читала інформацію, ну це, можливо, там інші езотерики казали, що можливо інаугурація Трампа і не станеться. Чи може про... покушення які -то будуть на нього? що-то того. цікаво, просто тебе почути. Ну, Можуть покушення бути, ну і що? Трамп стане президентом хоча б України США. Должен. Сразу, да. Но ну, так сейчас. Ну, кто хочет? Я так поняла, что господин Зеленский тоже хочет. Потому что, видишь, он станет президентом, тут туск пентакли, и смерть падает. Это не про физическую смерть, это про войну. Карта смерти она войну. Двойка кубков договоренності помощь. Четверка Пентаклі. То есть, у него. То, что я говорила, я считаю, что у него будет помощь в войне нам. Как ни крути, ну, типа. Буде допомагати. Але допомагати допомога я. Двойка кубков. Двойка кубків, смотри, это про розговор. Я думаю, что ну, я не трампіністка, там ни в коем случае уже. Хотя похер. Короче, я уже тоже раз 300 говорила о том, что он Путина будет... Во-первых, это будет какое-то запугивание со стороны Трампа. Да? Двойка кубков — это разговоры всегда. То есть какие это будут... Я думаю, что будет подниматься все-таки разговор про переговоры, про совместные какие-то разговоры, договоренности. Хоть поговорить сесть, это будет точно при каденции Трампа. И я думаю, что все-таки он ну, по моим ощущениям, типа, он как человек, который, типа, лидер, знаешь, по своей природе, он м -м, привык быть первым и так далее. Ему как бы не очень, что какой-то Вася Пупкин, понимаешь, вдруг тут управляет в мире это да, всеми. Для него это непонятно и странно. Он хочет быть супергероем? Так я думаю, что он будет все делать для того, чтобы стать супергероем в мире. Чтобы Путина всадить и так вот хорошенечко, понимаешь? Поэтому я считаю, что чисто его эго, оно в этом случае нам очень сильно поможет здесь. И сколько я смотрела их отношения с Путиным, там ничего хорошего не падает. Поэтому я не знаю, кто там говорит, что они друзья. Вообще, как они могут быть друзьями, если один с России, второй с Америки? У них элементарно менталитет даже разный. Какие друзья? О чем можно здесь говорить? То, что они на какой-то вечеринке педиди вместе были, это не говорит о том, что они друзья, понимаешь? Ну такое. Еще и у Трампа до хера компромата на Путина. Mm. Ну, тобто ты не удивилась, к он больше склоняется? я думаю, к Зеленскому. Все-таки мне кажется, что да. Я вот по своим ощущениям тебе говорю, я думаю, что да. Ну это уже просто тоже сейчас, кому он больше склоняется. Карта про падает, меня радует, что он понимает, что все-таки мы правы в этой ситуации. Ну как, как ни не крутить, типа, понял? Какой бы там ни был тут Трамп, но Зеленский бизнесмен такой же, как он. Он всегда поймет человека, который примерно схож на него где-то в чем-то, понимаешь? Ну, посмотрим сейчас. Кому моему склоняется? К Украине, к России. Как ни крути, вот Украина, туз Пентакли, под вот Россия, карта смерти, да? Ну, карта смерти здесь... Мы откроем хорошо, сейчас. Еще по одной. Склоняется в каком, в каком смысле? Ну, а, Віддає особисту перевагу. Давай да. Хорошо, так. давай я так спрошу Не. здесь карты. Я понял, что карты показывают здесь. Надо понимать, ну, обозначить, что конкретно имеется в виду. Особиста перевага, до кого більше. Угу. Ну, смотри, э, на Россию башня все равно падает. Иерофант больше падает на Украину, да? Падает. С одной стороны, типа, да, были какие-то связи по десятке кубков, ну, башня. То есть показывают четко, что с Россией почему-то у него... Да, все это касается денег, все касается бабла и так далее, семерка мечей, видишь? То есть какие-то обманы, ебы и так далее. Это все с Россией. Он понял, что с ними не сваришь ничего.